Hi guys, for some reason it turned off, and I'm doing it again. Mom, chill down. Chill out now, Mom. Chill down now, Mom. Chill down, it's just some diamonds. I feel like that, I was like, diamonds! Erin, I know this will be hard, but you need to hold this for me, please, for a few minutes. I'm just gonna give half mouths. Are you kidding me? Gold, are you kidding me? Are you kidding me? Wait, first gold. I meant this. Is the time it's taking to get test results back. The fact the government doesn't want to give us any numbers on that at the moment, any data, suggests to me that they don't feel confident it's happening fast enough. Yes, Dido Harding, the head of the test and tracing system at the committee, give you doesn't appear to be able to give you any hard and fast. I don't know why I'm gonna call you Jess for now. I just want to give them all of this. Guys, this is breaking my heart. I wish they was here and saying, wow, I didn't know you wanted to give me this. Well, here you go. I'm in frozen mode right now. And we have to recognise that there are going to be some teething problems as it gets up to speed. But I think this was for interest. That isn't the impact. Jeremy, I'm like you're freaking out right now. Thanks a lot. This will be the bin of gold. It has been punished. Now. The gold has been gone. This is bins of the gold. Was never gonna exist again. There's a stinky seed. Oh no. Oh. Yeah. You might want to wear a mask or something. Do not tell who wants a golden hole. Or I'll come and eat you. Okay?
Okay. Nearly done. No gold allowed, guys. No gold allowed in Minecraft. Now the gold goes into the bin. Mining gold, it will kill you. Can I just do this? Gold is trash. Bye bye. Watching you gold. Patch you up. There we go. And I think my castle will be delivered to YouTube. I don't know, guys. There we go. Just jump the roof. And see, I added Aaron's and Asmal's bed. But it's called now Smelly Mouse. Oh wait, no. Wait. I forgot what I meant. Okay, now it's time for you. Now let's take this back. There we go. I don't know. There we go. I do not know what error likes. I need the window. I'll do errands later. There we go. Beautiful. I'm going to nice. I'm just gonna человечества, инфекционные болезни. Ежегодно они уносят столько жизней,
проблемами перенаселения, о которых в последнее время говорят все чаще. Билл Гейтс уверен, если сейчас мы не примем меры, то очень скоро проблема перенаселения решится сама по себе. Я всегда был оптимистом, уверенным в том, что человечество ждет прекрасное светлое будущее. Но есть одна область, в которой мир не продвигается вперед. И это готовность к пандемии. Так вот, мы не готовы, сказал Билл во время выступления в рамках дискуссии на тему эпидемии, организованной медицинским обществом Массачусетса. Сейчас ситуация в мире даже хуже, чем было пару веков назад. Раньше болезни распространялись по миру с караванами и судами. И происходило это довольно быстро. Что же будет в 21 веке? Ведь практически каждый человек может попасть из одной страны в другую за считанные часы благодаря самолетам. Если нас атакует новый вирус, то он разлетится по миру настолько быстро, что предпринимать какие-либо меры будет уже поздно. Какая же болезнь теоретически может погубить землян? Вы сейчас упадете. По мнению Билла Гейтса, сделать это может банальный грипп. Он заявил, что любая новая форма гриппа может убить 30 миллионов человек в течение 6 месяцев. Болезнетворные микроорганизмы, к которым мы не имеем иммунитета, появляются каждый день. При этом население Земли продолжает расти, а человек продолжает вторгаться в неизведанные части нашей планеты, где может прятаться опасный вирус. Но самое страшное, что болезнь, которая способна погубить полмира, сейчас может быть легко создана в лаборатории. Не секрет, что эксперименты с биологическим оружием проводились и раньше. И каждый из них оказывался очень успешным. В один прекрасный момент судьба всего человечества может оказаться в руках группы людей, которые захотят решить проблему. I'm taking the purple bed. Wait, is this white girl? Но несмотря на такие страшные прогнозы, паниковать и куда-то бежать все же не стоит. Во-первых, у нас есть противовирусные препараты, которые помогут бороться с возможными болезнями. Также человечество подошло достаточно близко к созданию универсальной вакцины против гриппа. Сам Билл с этой целью выделил уже 12 миллионов долларов. В наше время болезни легче диагностировать и вовремя ввести карантин. И самое главное, важно оставаться оптимистом и не ждать внезапной смерти из угла. Уж простите, если я вас нагрузил, но все же считаю, что не поделиться такой информацией просто... Сидорова, Федор Юросов. Каждого. Есть свой предел. Like Afnow's channel and my channel, please, because I did this. Thank you.
One more time, feeling so free. Guys, I am building this house. Oh, wait, it's a castle. Guys, I haven't talked for a while because I'm feeling upset right now. Because I feel my channel won't work. But it might work. Never know. I hope this one does.